в сфере молодого искусства, ты як локомотив сейчас украинского молодого искусства. Ну так, у тебя тут выставка, ти в Киеве, находишься в столице Украины, свето, можно сказать. А, как ты можешь охарактеризовать это? Так, ребята, давайте секундочку, поставим такой факт, что 15 лет назад мы, как молодые художники, а -а дали возможность а -а а понимать, что такое самоорганизация. И впустили на это поле салонного искусства очень много молодых художников. Так что давайте брать начало с группы РЭП и с тех практик самоорганизации, которые мы мутили. Это группа РЭП, это пенопласт, это самоорганизационная галерея Лаб Гараж. И это, в принципе, такое визионерство в практиках самоорганизации. И там, где ты организовываешься, там ты и становишься молодым. О, и возраст важно. важно. важный. Вот если говорить сейчас, да. так, не так, как было 15 лет назад, а сегодня? Мы, Мы первые! <laughs> Ладно, я... Первые в чем? Да ни в чем, я шучу. Это... О, в этом розовом пальце. Хватит, мальчики, черным лаком красить. Будьте смелей. Цвет – это наше все. Да, и это, это, было... это ничего, кроме мистецтва. Как это была абстракция, порыв, чи Произвольненько, потому что тут а, а, генеративный арт. Что, а, что было, то и получили. Красиво, красиво. Никаких подборов по палитрам. Просто хаос, просто молодая энергия, движуха, танцы, танцы до утра, танцы после утра, танцы следующего дня. И так трое суток. А я пять лет уже вот в танцы. И не прекращаю. Який це це Сучасний, музичний, ритмічний, вальсований. Ну як ми можемо бути не сучасними? Є тільки сучасність. Нема не, не будущого, не минулого. Є тільки сучасність. А як я розмовляю українською мовою? Ти ба?